Всем привет! С вами Оленька Куретова, канала Оленька Нуар. Сегодня речь пойдет о дневничках, которые у меня были и которые у меня есть. Вот. Ну, покажу вам мои любимые вот дневнички. Конечно, я их всех немножко веду и дам маленькие советы для тех мальчиков и девочек, которые ведут дневнички и доверяют им свои секреты. Хотя я вела много дневничков и видео дневники дневник в интернете и вот на печатной основе, которая в дневничке. Вот. А, ну, самый лучший вариант, это, конечно, действительно дневничок, видео дневник, но никому не показывать, снимать на веб-камеру ни в коем случае нельзя их. Можно их снимать только вот на телефон, который нет на телефоне, или если у вас есть своя флешка. А сегодня я подотреб а, бумажные продукции в которые я вам расскажу вот. Итак, давайте начнем. И первый девичок, о котором будет речь, будет вот такой. На самом деле он не розовый. Это мягкая тканевая обложка. Она тканевая. Там девичок полностью белый. Вот такая тканевая ложечка. мягкая, очень. Там дневник полностью белый. Я все поставлю в него. Вот. Соблюдался он Титульный лист. Это был на 2012 год. Вот. Типа. Все, написано. Вот. И написано вот тут, вот что это третья неделя нового года. Да, вот так. В конце есть книжка для, для начинающих. и Следующий новичок, который у меня был. Вот такой. Это покупные и Вот, да. Он картонный. для первое, который я подожду. Сердечко. Открываем, конечно, как всегда, сиденный лист. И сиденька о себе. Там много чего себе, потом мои моя семья мои любимцы мой класс мои путешествия вот потом анкеты для друзей такой денечок следующий денечок который у меня был он был я и не вообще. Тоже покраснено очень вот это мягкий, очень мягкий мячок. Так, наклейки я наклеила на блю. И Он голубой.

Здесь, все мои дневнички, почти все, начинаются 8 -го сентября, потому что у моей подруги 7 сентября день рождения, я начинаю ревести, почему-то вот так, в конце, как и всегда, есть страницы для всех номеров. Схожий дневничок не жирный, не странный. Только тут значит не заклеено, а тут заклеено. Собственно там же, да. только карта. И точка не обозначена. Писка, дата, месяц, год. В конце тоже есть телекнига и немножечко и, да, и, да, и, да. А сейчас, в данный момент, я веду вот такой замечательный пулечок. Он мне больше и больше нравится. Это обычно тебя что вот я то вот, не Я, вышла, я, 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 из там конверт. Да, что-то положить. Потом. Как вы знаете, очень люблю песню. И, значит, написала свою любимую песню, которую мы сейчас дали учить. Сама по своим почеркам. И решила печатать вам. Потом в классе у своих девчонок и в параллели голосование. Проголосовали по-другому, мои девчонки, потому что в других классах я их не давала. Вот. Какая страшка, это больше нравится. Каждой девочке или мать, которая любит на связку, дается листочек. К. Одному человеку один листочек. И тут он должен поставить одно на один плюс. Тут данные варианты на всех а, одинаковые на связке, только могут в разных порядках быть. Значит, Клеоп один, Эбби, Таралай, Дракула, Катрин, Кетти, Спектра, Фрэнк, Лагуна, Джиджи, Холлин. Монстр Хай. Там у меня лежит в этом лесу, тут надпись Монстр Хай. Вот такие картинки, сейчас вам достану. Вот. И сейчас снимала подробный видеообзор. А сегодня, когда я на уроке, я... мы читали стихи, надо было выучить наизусть, мне очень из них понравился. Я решила записать его, конечно же, вот, замечательный. Денисчо. Поэтому. Давайте я вам его зачитаю. Тим Анны Ахматовой. Тайна Ренесла. Когда бы вы знали, из какого ссора растут стихи не видать чуда? Как желтый одуванчик у забора, как лапы или беда. Сердитый огонь, Ребенка, запах свежий. Таинственная плесень На стене. И стих уже звучит Задорен, нежен. На радость вам и мне. Я буду очень такой радость. С вами была Оленька Форетова. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальчики вверх. Я вас всех люблю. Пока!